Добрый день, дорогие ребята! Я рада приветствовать вас на уроке русского языка. Думаю, у вас хорошее настроение, у вас все готово к уроку. Тогда улыбнемся друг другу и начнем. На уроке нам сегодня понадобится линейка и карандаш. Посмотрите внимательно на доску. На ней записаны буквы Т, Ж, И, Л, Ё, Й. Посмотрите, на какие две группы можно разделить данные буквы. Конечно, на гласные и согласные. Гласные И, Ё, согласные Т, Ж, Л, Й. Какое слово мы можем собрать из этих рассыпанных букв? Конечно, это слово «желтый». Запишите это слово. Запомните орфограмму буква Ё. А знаете ли вы, что в природе существует более 130 оттенков желтого цвета? Желтый цвет – это привилегированный цвет. Это был цвет китайских императоров. Желтый цвет имеет минимальное рассеивание в атмосфере, поэтому используется как сигнальный, предупреждающий цвет. Назовите синонимы, близкие по смыслу слова к слову «желтый». Золотой, лимонный, янтарный, соломенный, яичный и очень много других. Не забывайте, что оттенков желтого цвета более 130 видов. Сегодня мы с вами продолжим путешествие по большой стране под названием Речь. По одному из главных городов Речи предложению. А правят в этом городе два умных дружных правителя, подлежащее и сказуемое. Все подданные этих правителей дружат между собой и беспрекословно подчиняются и дополняют своих правителей, делая город предложения полнее, ярче и красивее. Итак, тема нашего урока – главные и второстепенные члены предложения. Связь слов в предложении. Мы с вами познакомимся с ролью главных и второстепенных членов предложения. Совершенствуем знания о связи слов в предложении. Давайте вспомним, что такое предложение. Вспомните, предложение – это слово или несколько слов, связанных между собой по смыслу и выражающих законченную мысль. Вы знаете, что в предложении есть слова, без которых оно не может существовать. Это главные члены предложения – подлежащее и сказуемое. Давайте вспомним, что такое подлежащее.
Подлежащее обозначает, о чем или о ком говорится в предложении. Отвечает на вопросы кто, что. Обозначает предмет. Подчеркивается одной чертой. Сказуемое обозначает, что говорится о подлежащем, то есть обозначает действие предмета. Отвечает на вопросы, что делает, что делал, что сделает, что будет делать. Подчеркивается двумя чертами. Подлежащее и сказуемое составляют грамматическую основу предложения. Рассмотрим предложение. Рыжая белочка собирает вкусные орешки. О ком говорится в этом предложении? В этом предложении говорится о белочке. Кто? Белочка. Это подлежащее. Подчеркнем одной чертой. Что говорится о белочке? Какое действие совершает белочка? Белочка что делает? Собирает. Это сказуемое. Подчеркнем двумя чертами. Определите вид предложения по цели высказывания и по интонации. По цели высказывания оно повествовательное, по интонации невосклицательное. Запишите это предложение. Подчеркните подлежащее и сказуемое. Обратите внимание, одно и то же можно назвать по-разному. Белочка собирает. Можно сказать, что это грамматическая основа предложения. А можно сказать, это главные члены предложения. А можно сказать, что это подлежащее и сказуемое. А как называются другие члены предложения, кроме подлежащего и сказуемого? Члены предложения, не входящие в грамматическую основу, являются второстепенными членами предложения. Они дополняют, поясняют сведения, которые передают главные члены предложения или другой второстепенный член. Еще раз рассмотрим предложение. Рыжая белочка собирает вкусные орешки. Рассуждайте так. Ставим вопрос от подлежащего. Белочка какая? Рыжая. Слово «рыжая» – второстепенный член предложения, который поясняет подлежащее. Ставим вопрос от сказуемого. Собирает что? Орешки. Слово «орешки» – это второстепенный член предложения, который поясняет сказуемое. Затем ставим вопрос от второстепенного члена предложения к второстепенному. Орешки какие? Вкусные. Слово «вкусные» – второстепенный член предложения,
который объясняет, поясняет, другой второстепенный член предложения. Это образец разбора предложения по членам предложения. Запишите по образцу словосочетания вместе с вопросами. Теперь вы знаете, как можно сделать синтаксический разбор предложения. Прочитайте внимательно текст. Налетел сильный ветер. С деревьев полетели желтые листья. Листья закружились в воздухе. Спишите текст, вставляя пропущенные буквы. Подчеркните главные члены предложения. Объясните правописание пропущенных орфограмм. Проверьте себя. Слова в предложении связаны по смыслу. Для того, чтобы найти слова, которые связаны по смыслу, ставьте вопрос от одного слова к другому. Руководствуясь этим правилом, составьте предложение. Еще раз повторим. Для этого расставьте слова в нужном порядке, согласно вопросам. Подчеркните подлежащее и сказуемое. Составляем первое предложение. Слушайте внимательно вопросы. Когда, кто, что делает, что. И слова, которые нам даны. Пчелы мед собирают летом. Соотнесите слово и вопрос, и у вас получится красивое предложение. Второе предложение. Слушайте вопросы. Какие, кто, что делают, как? Слушайте слова этого предложения. Работают, труженицы, маленькие, без устали. Не забывайте, слова в предложении связаны между собой по смыслу. А теперь составим алгоритм установления связи слов в предложении. Первое. Определить грамматическую основу предложения, то есть найти подлежащее и сказуемое. Второе. Определить слово, которому можно задать вопрос от подлежащего. Не всегда в предложении есть такое слово, но надо быть внимательным. Третье. Определить слово, которому можно задать вопрос от сказуемого. Четвертое. Определить слово, которому можно задать вопрос от других второстепенных членов предложения. Задаем вопрос и показываем связь слов в предложении. А сейчас проведем наблюдение над текстом. Определим главные члены предложения. Укажем, какой частью речи выражено подлежащее и сказуемое. Обратите внимание, подлежащее не всегда
выражено существительным. Например, в предложении «они имеют очень древнюю историю» главные члены предложения – это слова «они имеют». Подлежащее выражено личным местоимением «они». Шашки появились в Египте. Они имеют очень древнюю историю. Игра проникла в разные страны. Ее правила изменились. Проверили текст? Все ли у вас так же, как и у меня? Молодцы, ребята! Запомните слова «я», «ты», «он», «она», «мы», «вы», «они» – это личные местоимения. В речи они употребляются вместо имени существительного. Личные местоимения могут выступать в роли подлежащего. Послушайте строки стихотворения Агнии Барто. Если я сорву цветок, если ты сорвешь цветок, если он и я, и ты, если мы сорвем цветы, то окажутся пусты и деревья, и кусты. Объясните, каким является стихотворение по цели высказывания и по интонации. Конечно, это повествовательное стихотворение по цели высказывания. Оно сообщает нам, что будет, если мы будем рвать цветы. И восклицательное, потому что мы говорим с особой интонацией, с особым выражением. Запомните, самостоятельные части речи работают в предложениях членами предложения. Не путайте части речи с членами предложения. Части речи: существительное, глагол, прилагательное, местоимение. А члены предложения – это подлежащее, сказуемое и второстепенные члены предложения. Молодцы, ребята! Я думаю, что вы теперь можете разобраться, какие слова будут составлять грамматическую основу предложения, которая выражает основной смысл предложения, а какие слова составляют группу второстепенных членов предложения. Закрепим наши знания. Составьте себе такой кластер на отдельном листочке. Это будет вашим помощником. Спасибо большое за урок. Оцените свои знания, выберите ту ступеньку лесенки знаний, которая соответствует полученным вами знаниям. Спасибо за внимание. До скорых встреч, дорогие ребята!